И, ребята, пару нюансов перед просмотром ролика я бы хотел сказать. Извиняюсь сразу за тряску камеры, у вас будут сильно резать глаза, но я думаю, вы справитесь. Сильно будет резать глаза из-за того, что иногда меняю положение горизонтальное и вертикальное, но это очень редко. Бывало менял, так что вам, возможно, будет резать глаза. Также небольшая тряска камеры и сразу извиняюсь за мой шедевр смех. Всем поставьте лайки и приятного просмотра. Йоу, всем привет, ребята, с вами, как обычно, я, Самурай Фити. И я, как и говорил, я отправился в поход. Ну вот продолжение. Мы идем по таким вот большим корягам. Коряги тут нереально огромные. Размеров больше человека, намного. Красоты. Короче, сейчас собираем дрова. Бегаем по диким островам, на которые мы отправились. Дров надо собрать очень много, потому что костер будет огромный. Нужно много-много дров, чтобы дольше горел. Ну, пока что пауза. Мы до сих пор не собрали дров, но при этом столько красивых мест. Смотрите, дерево огромнейшее. Столько деревьев. Повально, конечно. Вот, что-то еще. Вот, летчик, молодой Форест прыгает. Вон он. Вот. Так вот. Опа. Тут по деревьям надо аккуратно идти. Тут огромные. Хоп-хоп-хоп. Так вот, вытащился. Постоял такой. Обстрелся и вот. Какая же тут красота, реально, ребята. Ох, солнце светит. Сильно. Ну ладно. Ой, какая красота, ребята. Прекрасная. Вот. Прозрачная вода, вообще все по красоте. Красота Кавказа. О, ребята, обратно. Возвращаюсь, тут опять деревьев, куча вальных, сожженных. Сейчас. Опа. Ну, сейчас. Вот как красота, смотрите. Вообще прелесть. Вот, сильно бревно. Вот такая вот красота, ребята. Красивый Кавказ, конечно. О, солнышко. Красота. Вот такой вот огромный костер у нас получается, ребята. Огромнейший. Вот Сева, Левчик и Сэм. Многоуважаемые друзья. Вот скоро будем разжигать. Как обычно, прекрасные виды. О, ребят, как ожидалось. Вот он, огроменный костер. Вот наш неандерталец Левка. Тоже ютубчик у нас идет. Красавчик вообще. Да. Вчера 100 километров проехал. Ровно неделю назад 50 километров бежал. Заходите, подписывайтесь. Да, ссылку оставлю в описании. Да, это да. Так вот, баба наша, имитация бабы в масленицу, так скажем. Мне даже рассказывать. Огроменный костер, 3 метра, наверное. Мне даже рассказывать ничего не надо. За меня все рассказали. Да. Да, это да. Сейчас там Семенчик нас костром пошаманит. Начало костра маленькое. Потом все будет больше и больше. Вот пошел процесс. Ой, какой. Уже жар идет нормальный такой. Ого! Дует. Аж жаром. Скоро до нашей даже этой. До бабы дойдет. До бабы скоро дойдет, да? Лёчик, не лезь. Так. Все, жарче, ребят. Пахнет керосином, кстати. Пахнет как керосин. Хз. Это такой прикольный. Да, уже классно. Сейчас уже баба загорается. Вот баба загорается. Вот, ребята. Провожаем зиму. Ой-ой-ой, ребята. Что моща. Так. Сейчас баба загорится еще скоро. О, весит вот. Ой, если сейчас баба высунется, плохо будет. Ой, да меня уже жар. Тут я стою, вот. Я стою в 2 метрах, на меня жар доходит. Посмотри, посмотрите на моих предметов утра. Ой, баба, все. Все, Даже потернулся. Ох ты, ёбаный. Пошел купаться, зверь.
Этот снимает. Ну, даже я искупаюсь. Да, тут прям... Ой-ой-ой, зря мы, думаю, зажгли бабу. Вот, По ней пепел вот это разлетается вообще. ты обжегся? Зверь. Смерть. Да мне это как. Вон наша баба есть. Вот она, вот она. Ну, если Я вижу. Да, вот баба все полыхает уже сюда. Блин, по-моему, надо, по-моему, подальше идти. Была баба белая, стала. Ой, мне жар сюда, мне жарко здесь. Вау, красота! Какая, блин. Смерть. Ой-ой-ой, блин, я думал, получше дальше отойду. Ох, ребята, страшно аж отходить. Ну какая ты типчик просто. Подожди, до меня отсюда же до жар доходит? Да. Пипец. До меня доходит. В метрах сколько мы? Ой, Смерть. в метрах 5 мы 6, да? Ну да, примерно. Пипец. Сейчас пила до сюда дойдут, все это жопа. Я, Сгорят все вещи. я прикол уже сфоткал. Чего? Все. сейчас запустим. Сейчас просто вот за вот Сейчас надо было таймлапс поставить. Вот там вот. Сэм. Капец, он до сих пор не догорела. Вот, баба. От нее только там пепел остался. Да. Капец. Вон баба. Не догорает. Все, Просто не, событие. ну вы как-то снимаете, я тогда начну купаться. Смерть. Самое место событий, мужики. Ну, вообще красота. Ребят, костер начал падать. Самый Там у нас купается знакомый. Тут у нас, видите, костер падает. Сейчас, думаю, упадет. Ой-ой, он прям падает, хоро- падает, он падает, прям падает. Он хорошо. прям скоро упадет. Я прям чувствую. Падает, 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 падает. Упал! Все, успел красота. красиво прям упал. Красота. Вау. Йоу, всем опять привет. Мы вот костер уже, как говорится, догорел практически. Ха-ха, обожгло. Вот. Больно. Так. Вот такие же, как обычно, пейзажи. Все прекрасно. Вау, больно. Вот. Вот. Где? Вот костер. Прекрасный. Ну, что могу еще сказать про поход? Мы выживали на Диких островах. Зажгли огромный костер, собирали очень долго палки. Долго, трудно, нудно. Но все произошло хорошо. Все было прекрасно. Впечатление также прекрасно. Так что, в общем, мы перебрались на остров небольшой. Вот, смотрите, вот какая свалка деревьев. Там еще вот показать, как вам. Там много еще деревьев. Вообще много. Левчик, он умывается. Вот. Мы вот перебрались тут. Нашли себе офигенную палочку. Она мне помогает, как меч самурая. Не просто я самураем зовут. Вот. Ну, тут могут быть всякие мышки, паучки. Пока что еще не время. Всяких Смерть. как там сказать? Листцев. Вот. Правильно выразиться. Вот там можешь обойти. Там у нас Сева идет, догоняет. Ладно, мы пойдем чуть. Мы пойдем. Короче, ребят, забрались в лес. А тут вон какая красота. Типа небольшой речушки. Вот. Красота. Сейчас, погодь. Вот. Кубань река. И там откроется вид на нашу гору. Невинскую. Какая красота. Любуйтесь, ребята. Летчик перепрыгивает. Ручеек. Давай. Oh shit. Давай. Нормально. Oh shit. Ага. Сейчас, погодь. Давай, я жду. Ладно. Ща идем. Oh shit. Че, глубокий, что ли? Да, вот этот речок. Лёва припрыгивает. Давай. Гаси. Oh shit. Да Here ты we go again. не будешь? Сейчас идем. Снял. Вот это да. Да, заснял. Залетит. Молодой Форест упал. Прикольно. Ладно, ребята, реально, молодой Форест еще красава.
за это лайк, ребята. Второй раз за день молодой Форест упал. Молодой Форест, не обижайся. Все нормально. Мы все равно тебя любим. Бегун ты наш. Не обижайся. Ребят, поддержите лайками, пожалуйста, его. Ну и подпишитесь на него, пожалуйста, он классный чел. Ага, все, идем. Короче, ребята, поскольку Левчик, многоуважаемый, упал, у нас застрял чел один. И мы не знаем как. Он там стоит. Сева, что случилось? А? Тут не за что. Ничего. Oh shit. Застрял. Спасаем. Что, ты выйти из этого? Из этого положения никак. Схватись, слева от тебя палка. Вот именно спокойно. Тихо. Контент. Еще Все, то. пацаны, все навернулось. Все хорошо. Если что я упала, то... Это прям контент. Не, Лёчик, потому что так. Ладно, я так пойду. Оп. Все, спасли. Все прекрасно. Да, ребят, это контент. И, ребята, хотел бы сказать, под конец нашего похода все прошло хорошо. Хорошие эмоции. Это первый поход, который для вас снимал. Так что ждите, походы будут еще лучше, еще больше. Как говорится, дальше больше. Оставайтесь со мной и делитесь информацией в комментариях. Ходили ли вы куда-то? Подписывайтесь на мой телеграм-канал, там мы будем общаться. И вот, уважаемый летчик, Сэм и Сева, который застрял. Всем удачи, всем спасибо, всем пока, ребята.